Всем здравствуйте, меня зовут Виолетта, и я очень рада видеть вас снова на своем канале. Сегодня на коррекции у меня будут руки моей дочери. Коррекцию эту мы делали с вами вместе. Все прекрасно относилось. Длина, конечно, здесь очень уже достаточно большая, и 2 месяца носки. Итак, начинаем мы, как обычно, выпиливаю я с обратной стороны все, что выпиливается, и подчищаю, чтобы там все было чистенько. Длину она пожелала оставить, сказала, хочу длинные и острые. Ты слышала, у меня вчера клиентка храпела. Она всегда храпит. Она мне каждый раз так бесит. Когда начинает дрожать после суток пришла ко мне. А ты ей надо было сказать, приходите ко мне не после суток. Поэтому ей ни один фильм не поможет. Ну, она досмотрела его, что удивительно. Так потом, конечно, проснулась. Я сказала не спать. Вот такие вот истории у нас тоже бывают. Подскажите, есть у вас такие клиенты, которые засыпают на процедуре? У меня тоже парочку таких есть. Честно сказать, вот не знаю, как их выводить из этого чувства сна и состояния этого. Подскажите, может быть, у вас есть какие-то секреты? Ну, потому что я все пробовала. Я пробовала говорить, я пробовала, у меня постоянно идет какая-то передача или фильм, то есть можно отвлекаться, но это не помогает чаще всего. И вот как бы это, конечно, очень неудобно в работе, потому что рука или дергается, или съезжает, постоянно приходится ее дергать. Ну, в общем, подскажите, есть ли у вас способы избежать таких моментов? И много ли у вас таких клиентов, которые засыпают? Так вы представляете, да, мало того заснуть, еще и подхрапывать. И вот и у Лизы у меня тоже вот эта вот клиентка, она, ну, правда, это, конечно, очень интересное состояние. Так, а мы продолжаем работать. Убираем лишний материал, но тоже убираю его не весь, а сколько мне нужно. Так поступаем со всеми ногтями. Теперь переходим к маникюру. Буду работать сегодня по присыпке. Работаю алмазной фрезой, аккуратно очень, потому что здесь ручки такие сложные у нее. И тонкая кутикула, ее немного, и поэтому но убрать лишнее все равно нужно. Работаю фрезой сначала в одну сторону, вычищаю все, захожу, если нужно, на боковые валики. Потом переключаю аппарат и работаю уже с другой стороной. Теперь кусачками убираю кутикулу. Тоже очень аккуратничаю, потому что еще буду работать пилкой. Поэтому, знаете, по минимуму.
а зашлифую кутикулу уже в конце. Убираю всю пыль и готовлю уже ногти к нанесению базы. Вот так вот у нас получилось перед покрытием, выравниванием. Теперь втирающим движением прям очень тонко наношу базу. И буду просушивать ее 30 секунд. После этого беру гель. Работаю я гелями Силкар. И прозрачным, тоже тоненьким слоем еще раз прокрашиваю и просушиваю. Это цвет Cover Light. Буду выравнивать им все ногти. Подскажите, много ли у вас клиентов с длинными ногтями? Насколько у вас увеличивается время на таких клиентов? Потому что, конечно, длина все-таки прибавляет времени, сил. И после этого прям реально устаешь после длинных ногтей. У меня, ну, процентов, наверное, 10, скажем, от всех клиентов вот любят вот такие длинные ногти. Переходим к опилу. Здесь мы подправляем форму. Приподнимаю кончик снизу, потому что я чуть-чуть геля докладывала сверху, и теперь есть возможность его приподнять. Потому что ногти клюют слегка, ну где-то слегка, где-то не слегка, и еще скручиваются. Так поступаю со всеми ногтями. Как только мне все нравится, перехожу уже к шлифовке кутикулы. И ногти у нас уже готовы к верхнему покрытию цветному. Сегодня будет очень интересный дизайн. Она у меня увидела на типсах. Этот дизайн я показывала в какой-то из распаковок. И он ей так понравился, что она сказала: я хочу такие. Может быть, вы тоже узнаете. На те ногти, где будет дизайн, наношу белый гель-лак. Буду наносить его в 2 слоя. И на втором слое уже буду прокрашивать у кутикулы и у боковых валиков. Второй цвет будет вот такой, цвет морской волны. Его, в принципе, можно было оставить и в один слой, он очень плотный, очень укрывистый, очень комфортно его наносить. Но я, знаете, по привычке нанесла все-таки в 2 слоя и тоже на втором слое подвела уже кутикуле.
На этом цвете у нас ничего не будет, никакого дизайна, поэтому я сразу буду их покрывать топом, чтобы, знаете, они не мешали, никуда не влезли, ничего на них не нацеплялось. Они у нас уже готовые. Здесь, значит, делаю липкий слой, потому что буду использовать вот эти блестки. Эти блестки у меня тоже были в распаковке. Это набор вот таких сине-бирюзовых оттенков голубых. Они очень сюда классно подошли к этому цвету. И начинаю выкладывать. Сначала беру крупные блестки. Распределяю их аккуратненько у кутикулы. И потом уже беру более мелкие, ну такого же цвета, похожего цвета. И дополняю, где я задумала. То есть также попадает, знаете, такая растяжечка получилась от крупного к мелкому. То есть я и захожу на крупный, то есть в это пространство, там, где попадает, чтобы это все был плавный переход. А на соседнем пальце делаю немножко по-другому. Делаю наоборот, с кончика крупный блеск, и потом постепенно переходит в мелкий. Здесь у нас указательный пальчик будет немного другим. Здесь я такой казус, сыплю блеск, а сама не покрыла. Ну, в общем, что-то там прилипло, что-то нет. Ну, факт тот, что можно повторить. Делаю также липкий слой и насыпаю сверху, видите, такими вот постукивающими движениями по кисточке. И оно хорошо все ровненько распределяется. Захотелось мне этот ноготь вообще другим сделать. Ну, не другим, похожим, но немножко по-другому. Фиксирую блестки, чтобы они у нас нигде не цеплялись, ни зачем не потянулись. И буду использовать наклейки. А наклейки тоже я эти показывала. Они, знаете, такие неяркие. И сюда они очень тоже классно подошли. Здорово смотрятся. Там даже листочки еле читаются, линии, но все равно это очень красиво. Я люблю такие. То есть не так, чтобы все было ярко, четко, ровные края, а вот то, что получилось, нам очень понравилось. Ну, как обычно, закрепляю наклейки, перекрываю их. И еще будет одна фишечка. Задумала я, знаете, что здесь? Захотелось мне, чтобы блестки блестели, а цветы были матовые. Как же это сделать? Делала я это первый раз, и, как вы знаете, получилось градиент из топов, из глянцевого топа в матовый и наоборот. Сама не знала, что у меня получится, как это будет носиться все, но относилось все прекрасно. Мы уже другую коррекцию сделали. Там в одном месте, по-моему, только был скол. Но в общем, очень красиво все было. Вот. И вот видите, да, вот это я покрываю глянцевым топом блеск, чтобы у нас они блестели красиво. И буду каким-то образом делать матовым топом переход в глянцевый. Но когда я сделала вот первый слой, первый раз высушила, и вот эта граница, все-таки она была какая-то четкая. И как бы, ну, пришлось мне второй раз покрывать глянцевым топом. И вот такой интересный результат у нас получился.
Очень прикольно, я считаю. Интересно смотрится. И цветы, и блеск, и шикарный цвет. Смотрится этот цвет просто суперски. Подскажите, как вам такой дизайн? Ну вот, а на сегодня это все. Но я с вами надолго не прощаюсь. Всем пока-пока.